убери в моей комнате. Раз, два. Так, куда я чуть-чуть? Вроде бы видно чуть-чуть. Так, ну и что, что видно. Так, надо другую надо поменять. Это уже грязный. Ребята, кто знакомится, сколько уходит? У меня еще видно нормально. Телебан, задали тапочки, но шкафы, бежали, не забили, чили. Мама, мой, а пипец, это такой вещи. Ну, я еще не выглядела. Ну, подумаешь, вы больше половины времени пришло время. Сейчас посмотрим, сколько пришло. Сначала надо выйти в цифру. У нас закрывается. Сейчас нормально будет. Так, пошаг руки. Сейчас. И все.